Слева от меня находится болото. Я иду краем вырубки. Вот тут старая вырубка. Но смотрите, я уже вымахал, сколько там. Деревья просто очень большие, высокие уже. В основном осина. А я иду краем вот этой горы. Пока нашел одно дерево с чагой. Ну, немножко там чаги. Не стал уже включаться. Вот эту выруб я сейчас обойду. И там вроде как должен быть хороший лес. Березняк, ельник. Вся надежда на него. До ручья еще буду собирать. Где-то примерно 2 километра еще надо идти. Отлично. Мне на целый день это хватит. Потом уже буду закругляться. Да, тут берез мало, к сожалению. Или вниз спуститься там. Под горой там может тоже что-то есть. Тулан ушел. Вроде этот палец у него не беспокоит. Ноготь, коготь, что там у него. Очень даже далеко опять ушел. Опять жди его потом. Старый след лося. И этот след, ребят, убегающего лося. Это 100% от кого-то он бежит, убегает. Ну, он старый. Он старый совсем уже. Смотрите, какие шаги. 2 моих шага. Просто он галопом, бегом бежит, убегает. Когда спокойно идут, они шаг короче, а этот просто махом. Просто убегает. Мощно. Мощно убегает от кого-то. Кто-то поднял его. Зверь или просто вот идущий человек может. Может от ветра, от шума какого-то. Всякое может быть. Вообще, ребят, тут вроде и... Но здесь осина. Осинник такой. Березняка и нету. Ну, пройдусь. Потому что нас держит целый день. Вообще идеально ходить. И на будущее тут тоже, в принципе, для ходовой охоты присматриваю места. Вот так. Спуск, подъем, спуск, подъем. Синицы. Вон он как шагает. Это бычок такой мощный. Это бычара. Это не просто лось, это бык. Крепыш такой. Шаг такой у него, что, блин, мама не горю, он слон, наверное, с размером слона. Вот вроде успокаивается и опять этот. Ну, он вообще жестко бежит, просто убегает. Утренние следы медведя примерно в эту сторону и пришли. Не знаю, эту дорогу он перейдет или нет. Если не перейдет, то он в кольце. Он где-то вот тут. Вот я и сейчас пока в данный момент его следы не видел. Один след вот, утренний туда шел, на юг. И второй след на север. Но на север он как-то маленький был след. Похоже на росомаху даже. Вот. Вон там я чагу видел. Вот. Смотрите, какой обзор, блин. Не нарадующий. Пускай, ребят, фильм будет длинным, многосерийным. Хочется показать вот все это. Великаны, такие деревья. Чаги нету практически, можно сказать. Иду, мотаю. Есть местами следы зайцев, рябчики есть.
Вот. И даже к весне больше следов я видел лосиные следы. Но это высоко, не знаю, достану или нет. И даже не чага это, блин. Что там? Похоже, что на кап. Да, ребят, это не чага. Это кап. Шляпень там. Идем дальше. Обратно поднимусь на горку и также иду. Потом на дорогу выйду и параллельно дороге еще обратно буду возвращаться. Вообще нету. Не густо. Совсем не густо. Да. Идем, ищем. Не теряем надежды. Только вперед. Ни шагу назад. Случайно заметил, ребят. Низовая чага. Настоящая низовая. Бывает верховая очень высоко не достать. А здесь зимой, если пройдешь, то уже не заметишь, он под снегом. А сейчас вот появился хороший, большой, огромный. Нормально. Будем забирать. Сейчас тулан появлялся, здесь облаял. Но он рябчик был. Смотрите, какой подсад. И вдруг он резко так начал лаять. Я испугался. Думаю, медведь где-то там лежит. Мерещится уже эти медведи, блин. А здесь был какой-то пару лет назад, наверное, охотился в этих местах на рябчика. Зашел в этот лес, вот этот молодая рябина. Вся в рябине была тоже, очень много плодов было рябины. И все эти рябины сломанные. Лёжки, блин. Я это вам показывал. Он параллельно, еще медведь там, видать, шел со мной. И когда я услышал треск, я за ним еще зашел, там снимаю, трясется камера, снимаю. И как дурачок еще туда заходил. Вот, было дело, конечно. Но он в этих местах и жил. Вообще спокойное место, во-первых. Много-много рябины, брусника. Все под лапами у него. Ешь, бери, не хочу, блин. Вот. И я еще приходил. Можно было и Олегом полакомиться. Вот. Пожалел меня, поэтому я снимаю дальше вам фильмы. Вот, сейчас чищу. Видите. Случайно заметил. Вот тут на этой березе там небольшая чага. Я оттуда взял и повернул направо. Как-то фартануло капитально мне с этим. Вот. О, ну и локвалдаче. Хочется мне твой. Вон, смотрите, как он в сторону. Все, он сломан. Он не заживет. Я бы, если был нож бы, я бы сразу ему это отрезал. Ножа нету. Топором тоже надо острый нож. Дома разберемся. Уберем это, мешаться только будет тебе. Да? Операцию сделаем. Операцию тебе сделаем. Сделаем операцию. Вот так вот. Все, забрали. Все забрали. Похоже, здесь росомаха пришла. След. Видите? Да, росомаха. Отчетливо видно. Вот этот след, ребят, наверное, я видел к деревне подъезжая. Первый след медведя был, он здесь в кольце остался. Пока данный момент. Здесь перехода я нигде не видел. А второй след в сторону деревни ехал. Там мне казалось поменьше. Вот это и есть. Вот эта росомаха пошла. И, наверное, через речку даже перешла она. Вот. Так вот. Да, так и получается. Медведь где-то вот тут. До сих пор. Посмотрим. Подъезжая к первой избе,
Если нигде бураницу не перейдет, уже 100% я могу сказать, что он тут. Где-то слышно, буран идет. Поймал тулана, чтобы на дорогу не вышел. Внимательно смотрит. Он любит лаять. Не, друга. Иди, парень. Да. Не отпущу я тебя. Сейчас проводим взглядом и все. Не хочу выходить на дорогу. Мы невидимки. Нас никто не видит. Российский буран. Капот снят. С 2 прицепами идет. Ну-ка. Пока. Не знаю, кто, ребят. Не узнал. Да? Еще один спускается, слышно. Второй. Это 4-тактный уже. Ага, 4-тактный. Рыбаки. Пока. Ну-ка. Нельзя. Это, как сказать, Лёшка, его я узнал. Все понял. И второго узнал. Но не буду озвучивать. Ага. Да, План? Едут домой. Нагулялись они. Но Энли, сиди. Локонмон. Тула. Сейчас не догонит все равно. Локонмон. Лок. Пускай едут. Лок. Нам в другую сторону. Мы уже тоже возвращаемся к мототолкачу. Я выходил к дороге, выгрузился, мешок оставил. Так, что-то не хватает. Вот он. Рукавицу забыл. Смотрите, какие сосульки. Вот. Это не просто вода, ребят. Вон там трещина от чего-то пошла по дереву. И березовый сок вышел. Вот. Это уже березовый сок. Можно попробовать. Да, чувствуется березовый сок. Пить хочется. Как леденец. Чувствуется. Да. Не такой сильный вкус, но есть вкус березового сока. Ну что, вообще пустой сейчас иду. Как мешок оставил. До толкача где-то примерно 1,5 километра идти. Вообще 0. Очень много сушин, смотрите, все. Деревья, сколько деревьев, это все высохло. Не знаю от чего, от жары может. Это все свалится. Он свалится и будет гнить. А чтобы вот спилить на дрова, это уже нельзя. А предприниматель, кто вот будет здесь делянку вырубать, на это даже и не посмотрит. Они будут шинковать под технику и все. Баланс. Он копейки. Копейки стоит. Невыгодно вывозить. Но в то же время трогать нельзя. Хорошие дрова тут, в принципе. Полная делянка. Все. Прям десятки деревьев, все высыхает. Ну и по-новому там подсад хороший тоже выходит.
Может от засухи, от жаркого лета высохли. В прошлом году очень жарко было. Ладно, надоело тоже бегать. Ходит рядом. Пошли туда. Пойдем. Дошел до толкача. Фу. Ну ладно, сейчас уже поедем. Чай пить не стану. Поеду до первой избушки. Заедем. Посмотрим, что там, как там избушка. Ну и какие еще чай попью там. Немножко снег вот здесь прям на бураницу попадает. И столько примерно растаял. Сейчас с пробуксовкой, ну, с нагрузкой будет ехать. Вот. Пока не буду заправляться, буду смотреть, насколько хватит бак. Сейчас уже у меня там 2 мешка чаги. Здесь запчасти, ну, тоже килограмм 3-4, наверное, точно есть там. Вот топор и все остальное. Тулана тоже посажу. Ну, пусть в корыте сидит там, с собой возьму. По пути остановлюсь, там заберу мешок, ну, килограмм, я не знаю, 5, может, 7 от силы там. Там 2 дерева только попадалось. Прикинь, туда 1,5 километра, сюда 1,5. И там зигзагами. Не меньше 3 километров прошел. В эту сторону вообще пустой пришел. Туда вот немножко набрал. Но зато, ребят, не будет больше тянуть меня сюда. Всю осень я мечтал сюда приехать тоже. На осенней охоте 2 раза, наверное, сюда я приходил с ружьем, вам снимал фильм. Добывал рябчиков. Здесь самка вот тут тоже есть. Выводок будет. Да, и вообще за целый день, вот сколько я прошел, несколько рябчиков видел и очень много следов. В принципе, боровая птица есть. В одном месте еще видел след этого косача, тетерки косача. Не кополуха, а именно вот тетерка. Больше никого не видел, ничего. Капец. Вот я начал чувствовать, что я устал. Прошел достаточно сегодня уже. Поедем сейчас на первую избушку, там отдохнем. Тулан дремлет, отдыхает, спит. Мало когда он ложится. Постоянно стоя он ездит. Что на буране, что на мототолкаче, что на лодке, постоянно стоит. Вообще не ложится. Раньше у меня собаки были, как бы на лодке едешь, они просто лежат, спят. Или просто лежат закрытыми глазами, как сейчас Тулан. Он, во-первых, устал. Сегодня тоже. Но не так много он бегал. Не так много. Но лапы изранены. Вот передние лапы кровь идет. Задняя лапа там тоже показывал. Досталось, в общем, ему от этого наста. Как наждачка этот наст. Ну, остановился немножко, пусть подостынет двигатель. Полпути до первой избушки уже проехал. Сейчас дальше поедем. Ладно, не стыдно тебе? Ужан. Лилан. Тула. Балдю. Домой приедем, он неделю потом из будки не выйдет. Каждый раз так. Нагуляется и еще ему по барабану все остальное. Что в мире творится. Но этот поход ему нужен был. Израненный, конечно, возвращается домой, но все равно он нагулялся. Он довольный сейчас будет. Так что по возможности я его беру всегда с собой. Вот. Ну что, мототолкач показал себя с лучшей стороны, в принципе.
сезон будем закрывать. Но на сегодня уже даже выгружу с УАЗика его. Потом в гараж загоню. Покраска нужна еще. В некоторых местах покрасить. Ремонт нужен. Получается, ох ты, телефон уронил. Ремонт нужен, ребят. Слабинка тут. Крышка вариатора вообще говно, честно говоря. Прямо говоря, честно говоря. Не хочу производителей, конечно. О производителях ничего плохого не хочу сказать, но этот материал не годится. Вот смотрите, за сезон во что превратилось. Вот. Гремит. И тут еще трещина пошла. Вот. Вибрации от вибрации. В общем, металл некачественный. Надо что-то сделать из пластика, из ПНД, или я не знаю. Вот этот неубываемый пластик. А это придется мне ремонтировать. Во-первых, здесь угол полностью на заклепку мне придется. Я не буду приваривать его, потому что металл тонкий. Не хочу я заморачиваться этим. Я просто, как сказать, на заклепку возьму, угол здесь делаю. Второе, вот тут 2 болта. Еще вот сюда приварю 1 болт. Смотрите, как он болтается. Вот это все шумит. Сюда надо крепление, болт еще сделать. 1. И вот сюда, ребят, еще надо. Вот сюда еще 2 сделаю, приварю. И будет все окей. Крышка будет хорошая, не будет греметь, я так думаю. А сейчас он просто гремит. Вот отсюда даже металл я сделаю 2 миллиметра. Полосу. Сюда. Ну, в общем, как сделаю потом на будни Олега, там буду рассказывать, показывать. Я и буду повторяться, это что я сейчас показал, я там тоже буду рассказывать. А в остальном, в принципе, за сезон никакой поломки не было. Все хорошо откатал. Ни к чему не придерешься. Где что-то там будет вылазить, вот эти мелкие ремонты, это ерунда, это вообще ерунда. Ребят, он возит меня. Я просто радуюсь, что еще добавить. Зачем мне сейчас на большой технике, на буране там кататься, если на нем можно там вот целый день я бак бензина пока еще не сжег. Целый день уже еду. А на буране я бы уже 10 литров точно сжег. Вот так. Налегке, когда вот едешь, лучше, конечно, на какой-нибудь малыше. 8 миль вообще экономичнее вообще. Ну, ты заправил и забыл. Все. 1,5 литра на 30 километров вообще. Ай, блин. Честно, блин, это бывает, так есть. Этот, конечно, чуть больше жрет, но восьмерка вообще экономичный. L8. Капец. Лифан 8 лошадей. Он, я не знаю, вообще не ест бензин. Ладно, идем дальше. Переход лосей. Вот даже у них шерсть тут. Ой, пьян. Вот шерсть, свежий переход совсем. Туда ушли. Опачки. Да нет, в эту сторону. Оттуда. Там медведь. Наверное, он и поднял их. Я уже возле летней дороги. Вот тут летняя дорога.
А медведь в кольце остался. Его следов нету. Я не вижу. Да. Вот шерсть. Пару штук. А переход медведей нету, ребят. Получается, он тут. Здесь летняя дорога, здесь зимник. И вот в этом кольце и остался. Такие дела. Талантик. Да, вот лоси вот оттуда и дернули. Угу. Оттуда пришли. Рванули на юг. Строго на юг пошли. Ну, он и поднял медведь. Вообще, этот не проваливается. Тут старые следы есть и вот свежие. По нас убежали. Да. Несколько штук их. Штуки 3, наверное, тоже. Не меньше. Первая избушка. Доехали. Смотрите, сколько снега уже растаяло. Ой. Так. Ну, сейчас я тут чай попью и дальше поедем. Смотрите, сколько снега тут растаяло уже. Сушина пока стоит. Не свалилась. Белки. Мыши, белки. Все тут ходят, прыгают, скачут. Сейчас давайте еще речку посмотрим. Последний аккумулятор. Что хватит зарядки, еще поснимаю, может. Да и снимать, в принципе, нечего больше. Там следы. Норка ходила. Ондатры нету. Раньше ондатры много было, сейчас ондатры вообще нету. Норки есть, выдры есть, бобры есть. Вот такая картина. 10 апреля. Думал, уже не приеду. В прошлом фильме я так говорил, что не приеду я. Если приеду, только на лодке. Вот снова мы здесь. Тут в прошлом году хотел сток сделать. А здесь, оказывается, эти осы были. Там у них гнездо было осиное. Меня так ужалило. О, я чуть сознание не потерял. Вот это да. Никогда не забуду. Обязательно надо сходить ему туда. Что-то чувствует какой-то вот. Есть, наверное, запах чего-то. Да, и щуку не удалось в этом году поймать. Прошлый рыбалка тоже. Туда, пошли. Чай попьем и поедем. Все, хватит. Нагулялись. А избушку еще зайдем, посмотрим. Не поздоровался еще. Чолом здорово, Карка. Не запылились, появились. Этот мусор уберу потом. Весной приедем. Граблями нормально уберу. Тут тоже мышиных следов сколько. Ё-моё. Так. Сейчас настораживать, наверное, уже не стоит этот мышеловку. Мышь сидит там. Потом он сейчас попадет и вонять потом будет. Там подписчики писали, что шерсть у собаки надо сжечь, потом от этого запаха боятся. Там линяет сейчас тулан. Можно, в принципе, попробовать. Вот так. Хорошо. Мышеловка тоже была.
убрать тоже нафиг. Сюда никто не залез. Осторожные. Ну, в принципе, в избушке чистота, порядок. Вроде никого и не было. За всю зиму, наверное, не знаю, не помню, чтобы кто-то заходил, ночевал. Может, и не видел, не знаю. Как будто вот тут пепел. Или похоже на пепел что-то. Так. Тулан поделился шерстью. Иди. Не для тебя это все. Да. Сейчас поэкспериментирую. Сейчас буду жечь. Как оно загорится. Быстро у нас горит. Да, особого запаха такого нету ядреного. Все. Да ну нафиг, ничего такого нету. Ерунда какая-то. Ерунда. Я думал, такой гарь будет там. Капец. Прям здесь я оставлю так. Там остатки каши есть, наверное. Шерсть и кашу еще слопают эти мышки. Я думал, такой запах, фу, вонючий какой-то. Ничего такого нету. Эту мышеловку здесь повесил, пускай тут висит. Этот настораживать не стану. Потом попадет, сгниет там, только испорчу доски. Так, ладно, сейчас пьем чай, руку помыть. Надеюсь, ребят, видите меня. Что-то куда-то поставил. Без штатива, без ничего. Камеру. Сейчас по-быстрому чай попьем. И уже обратный путь снимать не стану. Все поснимал, рассказал, показал, как было. Кого видел. Какие следы видел там. Все озвучил. Приятно, когда видишь следы лосей, медведей, крупных зверей, имею в виду, животных в основном. Звери, они, знаешь, мне не интересно, а вот когда видишь следы лося, это уже интересно. С погодой повезло, с тягой нет. Я думал, сегодня полные сани, просто очень много соберу. А набрал, ну, там килограмм 30 примерно, наверное, набрал. А чили 35. И все.
каждым разом Чагас становится тяжелее доступным. Это, конечно же, я имею в виду, все дальше надо ехать. Поблизости здесь уже я все собрал. Остатки, конечно, есть какие-то, но основное я собрал. Сегодня поехал на новые места. В надежде собрать больше, конечно. Но не получилось. Где надеялся, ребят, там вообще не оказалось. Знал бы, я лучше побродил бы лучше по старым местам, где я в прошлом году собирал у реки. Вот так. Самое интересное мне, конечно же, это так представляю, вот, знаете, вот следы медведя вот пошли, чутье у них. Который раз уже я в такие ситуации попадаю весной в основном, когда вот идет медведь, ну, след медведя, и он обязательно к лощам идет. Обязательно. Вот если вы увидели след медведя, идите за медведем, за следом медведя. У них такое чутье, что ли, или я не знаю. Вот постоянно. Рано или поздно он попадет на лося. Или ты придешь на такое место, где он задавил уже лося. Капец. У них слух хороший. Слух хороший. Инстинкт, наверное, все-таки понимает, где вот лоси находятся. И в этот раз тоже, наверное, вот лоси лежат там и услышали такой шорох. И на тебе, медведь. Он там. Если сейчас идти с собакой туда, вот где лоси перешли дорогу, по лосиным следам пройтись, откуда они пришли, сразу на медведя попадешь. Сразу. Пусть ходят. Ладно, ребят, буду заканчивать, наверное. Ничего больше уже рассказывать, показывать. Поеду я обратно сейчас домой. Ждите новые фильмы, новые походы. Как будет, будет. Буду снимать. Сегодня нормально я прошелся, тоже ноги гудят. Километраж намотал. Зато получил удовольствие от этого наста, который вот долгожданный. И вот 2 дня подряд я ходил очень много. Даже лыжи не одевал. Вообще удовольствие такое вот. Потому что вот этот снег растает, и где я сейчас прошелся, там осенью, конечно же, тяжелее ходить. Там много еще под снегом валежники эти, бугры, вот это все. А сейчас вот, именно вот по насту, вот просто, да. Tulla. Jag inte köra någon. Lock. Kör gärna. Lock. Ja. Kör. Kör gärna.
Вынужденная остановка. В общем, закончился бензин. Вот и все. Так, конечно же, у меня бензин есть с собой. Заправить надо. Вытащить. Да. Бак пустой. На донышке там немножко есть. Так, ну что, бак хватило. У меня 4 литра тут. 37 километров, 300 метров. Сегодня засек. Именно, если правильно вот этот навигатор показывает, 37-300. До деревни, куда я ездил, думал 30 километров, а там 22 с лишним получилось. От села Алексеевки. А если от нашего села, то получается еще на 3 километра дальше. Вот. Ну, общее 37-300. Есть, как сказать, мне говорили, что этот, как сказать, по расходу бывает и бак едет где-то примерно до 50 километров. Но у меня 37 и 300. 4 литра ушло. Вот такой расход. Ну это нормально, я думаю. Сейчас еду груженный. Вот здесь у меня груз 1,5 мешка, получается, сам сижу. Потом там еще мешок и тулан. Снег такой вот уже растаял. Немножко как бы ему тоже тяжело. Расход больше идет. Ну и он не пустой, он груженный. Вот. Так что, ну, кому интересно расход топлива. В будущем году также буду тестировать налегке, когда буду ездить. Пустым, скажем, на сколько километров хватит. Это уже в будущем году. Вот. А сейчас все, ребят. Теперь уже точно буду заканчивать. Сейчас я заправлюсь и дальше уже без остановки поеду. Все, пока. До новых встреч.